Что тебе нужно? Моя смерть принесет тебе славу. Вот получи же свой трофей. Плече бремя власти, на другом бремя у смешнее ее людьми. Один груз упал, и она пошатнулась. На то, чтобы восстановить узы, уйдут годы. Но тяжесть ушла, ей стало легче. Она правитель, а не друг, Эйвор. Нельзя быть и тем, и другим. Стереть меня из вашей памяти! Сражайтесь! Умрите за меня! Умрите! Я ответил на такой призыв. Отдаешь их жизни в обмен на твою? Они никто! Ни земли, ни богатств, ни титулов! Меня же будут помнить! Память о добрых людях живет вечно. Ты же заслужил лишь проклятие. Пусть богатство давали мне власть. Проклиная меня после смерти, люди лишь укрепят ее. Я умру, но мой орден будет править всегда, повсюду. Сдавайтесь! Отдайте нам то, что должно. Земля, сокровища, прошлое, а не наши. Наши! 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 Если твоя есть, ты там и окажешься. Кеннинги иссякли. Я более не камыш среди щитов. Ни крови свет, ни кости треск святой. Бич лебединых троп. Железный сон. Даритель серебра. Я хотел лишь вольно бороздить моря. Стать тем, кто сложит сагу своей судьбы. Будь рад, что уходишь в Вальгаллу с песней на устах. Благородный воин бесчестного вождя. Бургрид бросил его и предал. На месте Леофрита я хотел бы об этом знать. Чему лишать воина славы? Он готов предстать перед своим богом и принять хвалу. Жизнь принесет ему лишь позор. Он отказался бы от клятвы, если бы знал. Решай. Правда или слава? Еще один скандалит. Он должен умереть за все то зло, что причинил. Старые законы ясны. Это земли Освальда. Он король, его слово закон. Эйвор склонится перед королем. Отказать ему значит обесчестить. Восточной Англии не встать с колен без него. А как же твоя честь?
Не боишься потерять ее? Вилли, Трюгве. В обоих жива часть духа Хеминга, но оба боятся занять его место. К чему терпеть столь нерешительных людей и держаться в стороне? Ты можешь захватить Шир. Он не мой по праву. Дом, где ты спишь, вершина, что ты покоряешь, серебро, что ты берешь, все они твои. Какой толк от твоей сдержанности? С Ноттингем Шир достоин славного ярла. Того, кому можно доверять. Вилли любим людьми Шира, но не готов стать их вождем. Он может научиться, но захочет ли? А Трюгве, он крепок духом, мудрый, верен наследию ярла Хеминга, может, даже слишком. Но с годами жажда жизни оставила его. За ним не пойдут люди. Ты не можешь! Я не позволю! Еще немного. Почти закончила. Довольно. А, это ты? Мы оба собираем мертвых, сестра. В этом мы с тобой схожи. Здесь столько тел. Я сбилась со счета. Я слишком далеко зашла в своих трудах. Но не ради прихоти. Древние вершители судеб, они создали нашу плоть. Так легко повредить, так трудно исцелить. Ее надо улучшить. Стать сильнее, быстрее, умнее. Я могла бы все исправить и сделать нас лучше. Мы — это плоть, кровь и дух, Фридасвида. Мы уже совершенны. У тебя красивые глаза. Давай, сделай это. Еще немного. Почти закончила. Довольно. А, это ты? Мы оба собираем мертвых, сестра. В этом мы с тобой схожи. Здесь столько тел. Я сбилась со счета. Я слишком далеко зашла в своих трудах, но не ради прихоти. Древние вершители судеб, они создали нашу плоть. Так легко повредить, так трудно исцелить. Ее надо улучшить. Стать сильнее, быстрее, умнее. Я могла бы все исправить и сделать нас лучше. Мы — это плоть, кровь и дух, Фридасвида. Мы уже совершенны. У тебя красивые глаза. Давай, сделай это. Come on.
Готовь стрелы! Из городских крыс не просто воспитать настоящих воинов. Крюк! Ты их не воспитал. Ими движет только страх перед тобой. Натянуть! Первый залп! Нет! Я дал им порядок! Я дал им цель! Показал им их общего врага! Закрепить тетиву! Второй залп! Я был стрелой для их гнева. Если нет врага, мы начинаем пожирать самих себя. Это правда. Тот, у кого нет врага, сокрушит сам себя. Мне не нужны оправдания труса и убийцы короля. Оставь высокомерие. Ты бы поступил так же. Целься! Стреляй! На пороге неизвестности следует быть осторожнее, ибо кто знает, что за враг притаился там, впереди. Один раз я уже вошел в эти врата. С Сигурдом. В видении. Не один. Тысячу раз. Тысячу. Нет, останьтесь. Я запрещаю вам уходить. Зачем уходить? Ты разве не жаждал славы? Побеседуем. Это честь говорить с тобой, Эйвор. Твое имя — песня, которую воины будут петь вечно. Брат Волка, даже на пороге смерти ты не желал сдаваться. Ты обогрял целые страны вином воронов. Убивал одних королей и короновал других по своей воле. Ты твердо стоял на ногах и помогал брату, когда он оступался. Немало великих пало от твоей руки. Ты заслужил награду, Эйвор. Так бери. С дороги. Мои люди ждут. Я дал тебе все, чего ты хотел. Все, что тебе нужно. Не ты мне это дал.
я взял сам. Я расчищал тебе путь, направлял твой топор. Ты как муха жужжал над ухом. Не смей отвергать меня. Все, во что ты верил, прямо перед тобой. Но ты сомневаешься даже в воле богов. Сражайся! Не запятнай свою честь! Твой чертог мертвых всего лишь сон! Всего лишь сон? Но сны — это тоже часть действительности! Всего лишь сон? Но сны — это тоже часть действительности! Они вдохновляют! Они внушают нам страх! Они толкают нас к самым вершинам славы! Что ж, мне пора проснуться! Судьбы. Повинуйся мне! Не беги от судьбы! Эйва, вставай! Возьми!